Продолжаем сегодня делать наш камин. Я уже припасла много салфеток. Клею я их на обычный клей. После того, как мы приклеили салфетки, камин должен хорошо просохнуть. Наш камин подсох, и теперь мы приступаем к покраске. Я взяла обычную белую краску и просто покрываю полностью весь камин. Вот и закончили мы камин. Если вам понравилось, напишите комментарии. А в доме теперь стоит такая новогодняя атмосфера.